дорогие, приходите к нам пить квас мохито-лимонад. Самый вкусный квас мохито-лимонад на нашем Черноморском побережье. Милости всех просим, гостей. Проход Селена. Проход Селена, Да. Черноморское побережье. Как идти на пляж? Димочка, квас попробуй, мой дорогой. Спасибо, спасибо. Всем привет! 8 часов утра, шикарная вода. Для, конечно же, осени чистая, прекрасная. Сейчас там градусник висит, и, конечно же, мы в конце посмотрим обязательно, сколько водичка. Смотрите, сегодня надо быть осторожным, потому что сегодня почти 30 км в час ветер отжимной с берега. То есть на плавсредствах, я советовал бы, конечно же, их вообще не брать с собой. Не стоит плавать, и, конечно же, детей отпускать одних тем более не стоит. Если хотите, можете на шарике какой-нибудь там ватрушечке, батрюшечке просто у берега его держать, обязательно держать. Сегодня будет жарко. Сегодня будет жарко, в принципе, как и вчера. Для осени вообще замечательно. 30 градусов тени. Это значит, что 35 будет, конечно же, на нашей песчаной сковородочке, на солнышке. Ну и спасибо, конечно же, донатерам, кто нет-нет, старается, пытается мне как-то помочь своими силами. Спасибо. Всех обожаю. Вы мне самые лучшие. Ну и давайте, конечно же, посмотрим температуру воды какая. Кстати, ночью, между прочим, 20 градусов. Поэтому, конечно же, водичка должна быть, он уже уплывает, побольше. Побежали. Ну а водичечка почти 26, то есть 25 можно говорить смело. Вчера было 26. Это не похолодание, это все замечательно. Конечно же, после обеда водичка становится гораздо теплее, 28. Ну и собственно, это все. Все, что я хотел сказать, коротко и понятно. Ваш бессмертный Димка, как всегда, на страже ваших интересов. Ну и не забывайте, что сегодня сильный отжимной ветер. Но после обеда. Все равно, он сейчас дует, но после обеда он усилится еще сильнее. Будьте осторожны. Всем пока.